Меня зовут Денис Кузьмин, научный сотрудник Центра международных исследований Одесского национального университета имени Мечникова. Я бы хотел порассуждать о нашем юго-западном регионе в контексте общеевропейских процессов, отчасти отреагировать на возникшие тезисы коллег, с которыми можно было бы согласиться или вступить в определенную дискуссию или развить. Дело в том, что действительно я согласен с тем, что не существует по-настоящему так называемого юго-востока Украины. Этот термин придуман в основном российской пропагандой. Сейчас он часто э, специально проводится знак равенства с понятием Новороссия, хотя известно, что, конечно, такое историческое э, название имело место, но это скорее относится к нашему югу, и уж точно не Харькову, Слобожанщине, не к Донецку и к Луганску. И, конечно, манипуляции с термином «Новороссия», которые просто звучат с российских экранов постоянно, являются абсолютным передергиванием, потому что, конечно, таких названий в мире много. Есть «Нова Скотия, «Новая Зеландия», но это, в общем, совершенно не значит, что э, прав, э, юридические правоприемники, так сказать, прородины могут вообще иметь какие-то политические претензии влияние, а уж тем более аннексии этой территории, несмотря на культурную и языковую близость, которую никто не отрицает. И поэтому, естественно, залогом, я полагаю, успешной интеграции нашего Юго-Запада внутрь единой украинской политической нации может быть только максимальное уважение к тем историческим обстоятельствам, в которых развивался этот регион до появления независимой Украины, а именно к русскоязычной культуре, тем традициям многонационального уклада, который существует и в Одессе, и в Одесской области, отчасти в Николаевской и Херсонской. Наш регион с учетом потери Крыма приобретает особое значение как в контексте вообще Черного моря, так и в контексте что ли своей приграничной роли. Потому что, конечно, те области, которые непосредственно прилегают к границе с Российской Федерацией, это особые как бы, обстоятельства. Мы оказались вот, как бы, вроде вне этой зоны, то есть непосредственно не прилегая к границе Российской Федерации, мы тем самым ну, что ли, оказались в своеобразном тылу, хотя с учетом Приднестровья, безусловно, так рассуждать невозможно, но я имел в виду, Здесь как раз в первую очередь соседство с э, Европейским Союзом, э, пусть это и Румыния со своей специфической позицией э, и своей особой ролью э, в нашем регионе, но тем не менее э, это непосредственная э, прямая граница с государством-членом НАТО и Европейского Союза. Э, это э, внимание со стороны Европейского Союза и к проблемам Приднестровья и к э, проблемам вообще э, нашего региона, как серьезного транспортного узла, в первую очередь, я имею в виду э, портовые мощности. И э, с учетом э, последних обстоятельств, еще большее значение и геополитическое, и внешнеторговое будет приобретать и Одесский порт, и прилегающие, соответственно, Ильичевск-Южный и даже то, что имеет место в Николаеве и Херсоне с учетом потери Крыма и э, сложностей э, развития не только портового хозяйства, но и рекреационной инфраструктуры, скажем, в Азовском море. Это значение действительно очень серьезно и мы видим особое внимание и мировых акторов, и борьбы за наш регион внутри Украины между так называемой Днепропетровской группой со стороны Коломойского или э, других сил из Киева, которые и те, и другие ищут э, контакта из компромисса с нашей местной региональной элитой и с точки зрения умиротворения и сохранения э, этой территории в составе Украины э, на данном историческом отрезке такой компромисс, я считаю, необходим э, даже ценой э, как бы скажем так, умиротворение тех сил, которые на самом деле не являются искренне поукраинскими, которых в нашем регионе немало, о чем скажу пару слов чуть позже. Что касается Европейского союза, не будем забывать, что пусть и в основном на бумаге, но в нашей области действует Еврорегион Нижний Дунай, который тем не менее, если Европейский союз захотел бы, усилить свое, пусть даже мягкое влияние на нашей территории, может быть актуализирован. У нас действует миссия Европейского Союза и УБАМ по попыткам контроля над Украино-Молдовской границей. То есть это э, регион априори является э, как бы фокусе европейской политики. Э, то, что э, называется европейским мягким влиянием, которое э, на самом деле имеет место и в долгосрочной перспективе, безусловно, оказывает э, свой эффект, свой эффект на развитие конкретной политики. Э, наш регион обязательно будет приобретать большее значение с точки зрения э, даже рекреационной зоны, хотя бы в украинском масштабе с учетом потери Крыма. Сейчас э, эта отрасль находится в своеобразном кризисе, но если э, украинские власти всерьез задумаются о проектах внутренней интеграции Украины, то способствование развитию такого туризма для граждан Украины среднего как бы, звена с в сегменте наименьшей так сказать, затратности может привести к большому потоку именно граждан Украины, которые будут иметь возможность приезжать даже в регионы Одесской, Николаевской и Херсонской областей, что безусловно будет усиливать интеграционные процессы внутри Украины. Необходимо также обязательно и через украино-румынские отношения, и через отношения с Европейским Союзом, в конце концов устранить ту достаточно странную такую транспортную связь, которая существует в Румынии на сегодняшний день. То есть она вроде бы является непосредственным соседом, но крайне нерегулярное паромное сообщение не существует нормального транспортного, автотранспортного сообщения. То есть это совершенно несопоставимо, скажем, с потоком граждан, который имеет место в Закарпатье или на польско-украинской границе Львовской области. То есть способствование более серьезному потоку людей и товаров на украинской румынской границе это безусловно уже не только связи там нашего региона с Румынией это связи с Европейским Союзом и этот момент должен только усилить как бы значение региона и э, актуализировать его важность для Европейского Союза которая э, с моей точки зрения э, совершенно очевидна что касается внутренних процессов здесь поднимались вопросы о, о том, что если ли сепаратизм в Одессе, сепаратизм на юге Украины. Э, я думаю, что э, сепаратистские настроения, они, безусловно, имеют место. Сепаратизм как движение, он уход, ушел в такую маргинальную сферу, многие уехали в Крым, э, организации, в общем-то, находятся в полузамороженном состоянии, но никто не скрывает, что... Это может быть только временным периодом в их деятельности, когда действительно они находятся сейчас в, слабой, в слабом таком, что ли, административном положении, но это все может реанимироваться очень быстро. Потому что настроения такие имеют место. И самое главное, что я считаю, что с точки зрения вот этих настроений время работает против нас. Потому что те группы. Пусть социологи поправят, это может быть 20, может быть 30% населения, которое априори симпатизирует российской политике в силу своего внутреннего уклада, в силу антизападной позиции, может, антиамериканской. Они постоянно ищут те или иные аргументы в пользу российского, российской позиции и российской политики эти настроения могут однозначно э, быть, э, могут быть востребованными для того, чтобы э, могут быть востребованы для того, чтобы э, в нашем регионе э, могли произойти э, новые всплески, в том числе и насилие. Конечно, э, повторение 2 мая невозможно будет без однозначного внешнего влияния, то есть таких сил ни с одной, ни с другой стороны фактически нет, которые могли бы взбудоражить ситуацию до такой степени. Но нельзя забывать действительно о, о таком латентном недовольстве, которое, я полагаю, имеет место и на юге, и на востоке. Недовольство вообще что ли, в таком органичном неприятии вообще идеи украинской государственности. То есть э, так, вот такой патриотический всплеск, который сейчас есть в Одессе, его не было и после Оранжевой революции, это действительно существенный прорыв. Но есть большие группы населения, э, которые оказались вне тех информационных, э, бизнес-коммуникаций, э, общественных коммуникаций внутри украинских, они не оказались задействованы в этих коммуникациях в силу каждый на своем уровне. И поэтому кто-то остался на таком постсоветской инерции развития, а кто-то, наоборот, оказался вовлеченным в коммуникации общероссийского характера, воспринял в той или иной форме так называемые идеи русского мира, или через культуру, или через личные связи, или через религию, или через неприятие украинской политической системы, ее несостоятельности, тотальной коррупции, неорганизованности, и так как эти люди не живут на территории Российской Федерации, им через средства массовой информации, через личные контакты, в основном с Москвой и с Питером, может показаться российская модель более привлекательной, как это было, безусловно, в Крыму, и такие настроения, я думаю, имеют место, если Украина как государство хочет, чтобы вот эта среда не была питательной для разжигания сепаратизма, должна, э, понятно, должны быть там реформы, о которых мы говорим до бесконечности, и демонстрация успешных экономических и политических преобразований, но это мы можем только, как говорится, этого требовать или на это надеяться. Но нужна элементарная, о чем мы говорим уже годами, э, про государственная пропаганда, про государственная работа работа по формированию нормальной политической нации. Эти все граждане Украины, независимо от языка, мировоззрения и так далее, должны э, не просто услышать декларации из Киева о том, что все мы украинцы, все мы украинская нация, они должны поверить в эти заявления о том, что любой носитель украинского паспорта и есть полноценный участник украинской нации, украинской политической нации. И это должно звучать от э, людей, которые не пророссийские настроены, а скорее однозначно, скажем, украинцы, однозначные патриоты, пусть из Киева или с юга Украины. Только таким образом можно выбить, не допустить разжигания вот, э, перехода тех или иных недовольств, э, перехода в э, плоскость именно сепаратистскую. Потому что в отличие от Донецкой и Луганской области, э, здесь среда действительно более, я бы сказал, не то что самоорганизованная, мне кажется, она более индивидуалистическая. То есть э, самоорганизация сейчас э, действительно по Одессе всплеск э, за последние 20 лет. То есть такого никогда не было. Сейчас действительно появляется реальное гражданское общество, пусть в зачаточном состоянии, но это для Одессы очень много за, вот за последние 20 лет. Этот год, я считаю, просто лидирующим в этом смысле. Когда гражданские активисты, которые проявляли себя на том же Евромайдане, сейчас заняты именно городскими вопросами, там, пляжами, городским хозяйством и так далее. Насколько это все удастся, это другой вопрос. Но есть вот эта вот взбудораженная городская среда. Среда действительно больше индивидуализированная, потому что в ней социальный состав, ну, не столь, скажем так, постсоветский, не столь склонны к патернализму и маргинализации, к сожалению, как это на востоке Украины. То есть здесь много торговцев, моряков, просто людей с неопределенными занятиями, вот эти горизонтальные связи, крайне запутанные внутри социума. И эти связи, они не, не такие, как в Донецкой и Луганской области, где есть, условно говоря, шахтеры, пролетарии, которые имеют работу, они как бы патерналистски настроены, они как раз не очень-то приветствуют сепаратизм. А есть те, кто социально и по своему происхождению в прошлом, вот советские как бы условные пролетарии, но сейчас абсолютно маргинализированы, живут вот в этих небольших городах, город, которые были созданы в качестве вокруг тех или иных шахт или предприятий, то есть это и не деревня, и не мегаполис, потому что здесь все-таки мегаполис, где можно искать свою реализацию, а в таких маленьких пространствах это гораздо тяжелее. Там среда просто взрывоопасная. То есть вот такой среды здесь не существует, поэтому, мне кажется, это большой шанс, чтобы не допустить превращения тех или иных недовольств, в общем-то, в, э, ну, в открытое военное противостояние и не допустить, чтобы э, широкие слои местного населения солидаризировались с возможными э, провокаторами или возможными боевиками, которые, конечно, могут появиться. Потому что вот проблема Луганская и Донецка во многом в том, что э, те вброшенные силы, кто-то из местных маргиналов, кто-то приезжает из России, и кто-то, а значительная часть, они постепенно, в силу некого, как говорят, стокгольского сидрома, или ну, солидарности с террористами, или в силу еще других причин, находят солидаризацию среди местного населения. То есть это э, не подавляющее большинство, но в силу тех или иных причин, это удается сделать. Вот это допустить э, совершенно не, невозможно. И, смы, и задача украинской власти э, не допускать эти вещи, выстраивая э, с, путем, может быть, сложных договоренностей внутри разных групп элит, групп населения в Днепропетровской области. Одно, здесь это другое, Луганский, Ненский, третье. Для того, чтобы даже если будут появляться провокации, гарантировать это мы не можем. Да? То есть и за три дня или за неделю обустроить границу с Молдовой, Приднестровский участок мы тоже не можем. Нужно в этом направлении действовать, это ясно. Но самое главное, то, на что и может влиять общественность, это вынимать максимально питательную базу для провокаций. А для этого, естественно, и прямая агитация, и разъяснения, и какие-то общественные мероприятия, они, я считаю, просто на самом деле крайне необходимы. Потому что настроения разные. Мы знаем, Одесская область была лидером по неявке на последних выборах, если не считать Донецк и Луганск, там понятно, в силу объективных обстоятельств. То есть, и эта неявка, кстати, была очень высока как раз в Южной Бессарабии, где Многие э, проживают э, этнические меньшинства, которые тоже, что называется, присматриваются, то есть они э, во многом э, не являются э, ярыми сторонниками ни патриотических настроений проукраинскими, но и не, конечно, про сторонников интеграции в Российскую Федерацию. Но, тем не менее, здесь есть э, довольно большое количество, мне представляется, э, вот, э, что называется, неопределившихся. И если э, украинские власти их упустят, хотя бы значительную часть, то это будет серьезным вызовом для государственности. Потому что э, если не будет нормальный контроль за Одесской, Николаевской, Херсонской областью, то э, украинское государство вообще э, теряет большую часть своей геополитической, геоэкономической, внешнеторговой, просто состоятельности. То есть это это просто, я считаю, если Крым это отдельная история, то если серьезно не возьмутся за наш регион, то проект независимая Украина, если будет существовать, то совершенно в другом формате, без перспектив на потенциальное европейское будущее и нормальное развитие.